I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. Сломал руку, а меня вырезало. Все проходит отлично, все по плану. А кто это сломал, вы не знаете? Это дыра в Европу. Мы? Ого, выбили, да. Такой кусок выбили, да. Это Халка. Это же вы друзья, да, он за тебя как заступал. Golf boy LOP with a brand new bitch in the back of the club with the God boy clip. Iced out teeth on the iced out whip with the limousine tints. You can suck my dick. Press switch up when you in the bench truck. Always on fuck till the bitch. Ого, ребятки. Сегодня Пасха. Всех с праздником. И сегодня потеплело и решил взять свой паниборд. Блин. Я еду и такой звук. Как будто что-то, как гайка какая-то отпала. Сейчас впишусь в поворот. О! Как я давно не ездил на нем. Мой любимый. Я хотел доску на весну купить. Ну, не посчитал этого нужным. Блин. Ох, ребят. Это жестко. Сейчас я на Янгеле буду кататься. Вы наваливают. Вы, наверное, смотрите этот видеоролик и думаете, почему я не покажу никакой трюк. Ответ прост. Я просто не умею ничего делать на нем. Я типа давно не катался. Я начал вспоминать, где можно покататься. Тут я вспомнил охрененный склон просто. Там, ну, не знаю, градусов 60, наверное. Сейчас я туда доеду и вам покажу. Это если что. Ну вот этот склон. Кажется, вроде нормально, да, так? Ну, ничего страшного. Если бы не те осколки, было бы еще лучше. Ну, я вам скажу, склон такой вот. Например. Ну, сами видите, да? Сейчас я попробую скатиться. Фу! Просто не верю. Пошел замороженным. Получил удовольствие от этого. Смотрю. Сирота! Косой. А поздороваться не хочешь? Я хотел мне руку пожать, а не с этими здороваться. Подписываемся на... Отойди, у нас игра вообще. Ой, извините, пожалуйста. О, слушайте вот этого. Обойдетесь. У меня реклама платная. Достаточно. Всем привет, с вами Гондон Федор и... Это середина влога. Это середина? Да. Да, ну ладно. Мы идем на сосиски, Федя уйдет через полчаса. Всем насрать. Думает так Сеня. Пусть идет нахуй. Да. Так Куда что, там Никит, мы пойдем на забрели? это место или уже вот тут останемся? Ай, тут. Прямо возле гаражей. Не, я тебе сейчас покажу наше место, где мы с Тусей. Блядь, там кто-то сидит. Хули, мы сейчас... Короче, вот вам, наверное, 3 комментария из прошлого влога. Самые лучшие, которые мне понравились. Вот.
Тин-тин-тин. И вот еще. Сам говорит, там ничего нет, он все вставит и тебя идет смотреть. И вот это давайте конкретно четкий. Вот. Тут он. Там ничего нет, он магия монтажа просто. Дебил. Дебил. Мне кажется, мы с тобой... Это у меня подготовленные люди, которые так... А, блин, это ж метеор. Это не метеор. Это Это метеор, это площадка метеора от метеоров. Сеня, блядь, дебил. Завел меня в какую-то... Да. Да слазь, ну. Давайте тут уже. Так ты долбоёб, блядь, слазь. А на. куда нам? Ты Вот туда дебил. прямо и там налево, и ты уже на Ну площадке ладно. метеора. Ну, твои любимые, нахуй. Мы хотели под этот домик. Кто мои Это- любимые? Да, блядь, что ты говоришь? Да я не суть. Ты сказал мои любимые, я ж думал, какая-то тёлка идет. Блядь, Федя, глаз чешется. Там ее транспорт. Отмечай. Блядь, это вообще дебилы, блядь. О, Титарин. В смысле? Ты дебил? Ты дебил? Сеня, блядь. Ломай ветки. Как? Слышишь? Какой нахрен зажига? У тебя спички есть. А зажигалка бензина. Вот Мук. это разгорелось. Сухие, бля. Я камеру ставлю, придурок. Динамик закрыл нас. О, бумага, сука. Давай твои эти полтосы спалим. Блядь, мозг расплавь. Где спички? Да не там, дебил, блядь, карман, вот. О, там конфетки у меня, не трогай этот карман. Не там, блядь. Долбоёб, не там, не в этом кармане. Давай. Нафига вам спички? Зачем мы его... О, ебать. А, я ж стакан кинул. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we a blaze the fire, make it fun them. We must up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex a blaze the fire, make it fun them. We must up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. Давай, с поломанной рукой. Сейчас его в гипс вниз потянем. Андрей Мартыненко, Андрей Мартыненко. Федя, почему? Кто-то там ходит. Я понял. Давай, я снимаю. Сеня, открывай сезон. Ну да. Ты хочешь заплакать? Вроде бы ты подшмалил, блядь. Я снимаю, я ее не умею, я говорю, на желтой. Это хороший. Ого, смотри. Пустите меня на танцпол. Да. Здесь так хорошо. Пропали Палки все снизу лица, разгорелись. я Мы когда полный мир, надо поднять. Пустите меня на танцпол. Наладьте подвигаться. Глазами за стекла, закройте мне в Дай сюда. стану здесь так хорошо. На ногах найки, навалим в танц. Кто? Светит темнота, и мы полетим больше. Навалим узла, нас не Вот, блядь, полеты. дебил. Вот, сука, Федя. Нам хватит сил. Набиваю в него все песни, что знаю. Не вылезти отсюда, Мне не ну. спится. Мы с тобой Аккуратно. А это что? Это шмель, блядь. А, там Место сходил члена. нормально. Не успокойся. Сука, да тут ты видел? Блядь! Дебил, вон, посмотри. Так ты видел, сколько там пчел? Я видел. Посмотри, как деревяшки разгорелись. Факи.
Посмотрите, как я придумал, бля. Долбоёб так и жарится сосиской. Да? Думал он. Бля. Блядь, куда? Блядь. Где я такую палку нашел? Я? Вот. Смотрите, как я придумал. Блядь, зверь. Положи. Сосиска. Это, по-моему, ты Так угли дебил. полезные для желудка, дебил. С ушами, да, блядь? С какими ушами? Так они С сгорели. клещами. Ты чё, блядь? Что жарить? Сеня, давай картошку бросим туда под У угли. нас же картошка еще есть. Так надо под угли ее кидать, только кирпичи надо разобрать. Это быстрая готовка. Бля, да мне кажется, она не приготовится. Разбирай кирпичи нахуй. Чего? Так как мы закинем, дебил, ты сейчас все угли раскидаешь. Да нормально, блядь. Кто там? Операторы? На. Дай себе палку. Ой, мать, смотри. У меня самая охуенная сосиска. А у меня самая охуенная картошка будет. Ну, взрывается так все. Бля. Что? Смотри на мою, она просто уже готова. Я сейчас вот это убожество. Нормально, чувак. У тебя она холодная, мне кажется. Нихуя. Это реально охуенно. Ты снимаешь? Да. С углями. Что там, блядь, активированный уголь. Активите, блядь. А ну, пацаны. Кто почистит сосиску? Я не могу. Опля, блядь! Серия. Оба! Серия. Дебил. Годный контент, ребята. Я умираю! Снимай. Только не на мою картошку, блядь. Картошка, Только не на мою картошку. Да пошла на все на. Пацаны, давайте бутики с хлебом хавать. Бутики с хлебом. Дебил. Когда не хватает ни на что больше, кроме как на бутерброды с хлебом. Можно было сказать, давайте хлеб. Она реально пюре, чувак. Вот, блядь, Пюре! попробуй её. Блядь. Мне палец оброс. О, Полина. Я ее слышу. Или то какая-то другая алкашка. Какая-то другая алкашка.